Перед тем, как приступить к затирке межплиточных швов эпоксидной затиркой, нам необходимо очистить поверхности от загрязнений, таких как строительная пыль и налет от плиточного клея. Так, после того, как замыли все швы на нашем фартуке, будем готовить непосредственно саму затирочную смесь. Она у нас двухкомпонентная. Такого. Что нам для этого понадобится? Чистая емкость, тара, да, и весы обязательно. Так как я буду делать не за раз, это буду делать кусками, но скорее всего разделено на две части, да. Для того, чтобы никуда не торопиться и тщательно сделать все. Мне нужна будет тара, поэтому весы необходимы для того, чтобы соблюсти пропорцию. Собственно, вот наши весы, обнуляем тару, после чего производим замес. Ну, что-то типа того у нас получилось. Дальше производим замес и приступаем непосредственно к нанесению. Так вот выглядит фартук. Да, поклеили мы здесь обои уже. В общем, подготовили все для того, чтобы можно было устанавливать кухонный гарнитур. Собственно, это и должно произойти в ближайшее время. На днях установили кухню. Собственно, теперь все в этой совокупности выглядит именно так. Есть недостающий элемент, еще духовой шкаф и посудомойка. Не установлен смеситель по ряду причин. Не закончена столешница. Но, тем не менее, какое-то первоначальное впечатление уже можно сложить. Собственно, размещение сантехники в одного угла оказалось более чем удачным. Опять же, хотелось бы сказать технологу спасибо, что откликнулся и приехал сюда не в телефонном режиме, а непосредственно с ним здесь вдвоем, воочию, видя и представляя все это, разметили, собственно, что могло нам гарантировать успех. Вот как-то так. Здесь фильтра наши. А здесь счетчики. Ну и подключение машинки стиральной. Ну и плюс еще розетка дополнительная. Как-то так.